заслужила ты у Бога, же всем больше благодать. Ты приди к нам с умилением в день цей праздника святой. Ты приди с благословением, будь нам матерью родной. Радуйся, святая Дева, радуйся, святая Мать. Заслужила ты у Бога же все больше благодать. За святое посещение и за всю твою любовь воспевать тебя мы будем пением священных слов. Радуйся, святая Дева, радуйся, святая Мать. Заслужила ты у Бога же все больше благодать. Ты моя преблагая, надежда моя Богородице, приятелище сиры и страны предстательнице, скрипящих радости, обидимых покровительнице, зреши мою беду, зреши мою скорбь, помози мне, яко немощна, окорми мя, яко странна, обиду мою веси, разреши ту, яко больше, яко не има мы хили, мощи рази тебе, не иные предстательницы, неблагие утешительницы, токмо тебе, о Богу Мати, яко да сохранишь мя и покриешь во веки веков. Аминь. Пресвятая Богородице, просвети нас светом Сына Твоего. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Радуйся, похвало почаевская, всему миру надежда и утешение. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Не заходи, моя врата тайная, запечатанная Богородице Девой. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Прими моление наше и донеси Сыну Твоему и Богу нашему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Богородице, Богородице, глаза подняли, саму поклонитесь до земли, до земли.
своих. Хлебом, солью привечаем, щедро угощаем их. Золотит колосья русые, солнце спелое вдали. Поклонитесь хлебу русскому, поклонитесь хлебу русскому, поклонитесь до земли. До земли. Рождество Твое, Богородица, Дево, радость возвести все вселенье. И Тебе, Бог, Василия, солнце правды, Христос Бог наш. Благословение и упрасти все дарова нам живот вечный. Мою, дай защитникам Руси, дай сразиться им со славою и от смерти их спаси. На кресте Твой Сын единственный за любовь свою страдал, и Его глагол таинственный к этим битвам Русь позвал. С ним воюем за спасение братьев страждущих славян. Мы свершим освобождение под яремных русских стран. С кем враждует Русь лучистая, враг и сына Твоего? Дай же, Дева, дай пречистая нашей силе торжество. У Казанской Божьей Матери дивно светил вечный взгляд. Жены, дочери и матери перед ней с мольбой стоят. У Казанской Божьей Матери тихо теплются огни. Жены, дочери и матери к ней приходят в эти дни. Господа Вышнего, за всех молишь и Сына Твоего, Христа Бога нашего, и всем творишь и спастися, в державный Твой покров прибегающим. Всех нас заступи, о Господи, Царице и Владычице, и жена постя скорбях и болезнях, о временными грехи многими, предстоящих и молящихся Тебе, умиленною душею и сокрушенным сердцем, пред пречистым Твоим образом со слезами и невозвратно надежду имущих на Тя, избавление всех зол, всем полезная даруй. И сейчас спаси, Богородице, Деву, Ты Твой есть и божественный покров рабом Твоим. Радуйся, радости наша, покрой нас от всякого зла, честным Твоим амофором. Радуйся, радости наша,